В городском УВД состоялся сбор дружинников, или как сами они себя называют, неравнодушных людей. Впрочем, субботним вечером в актовом зале управления не набралось и двух десятков новогородцев, желающих помочь полиции. Однако, как уверяет руководитель дружины, актив гораздо больше. Например, в социальной сети откликнулись уже 76 человек. Неравнодушным людям пообещали выдать рацию и удостоверение. Современные добровольцы вместо хорошо знакомых на рукавных повязок получат специальные жилеты. И что немаловажно, их инициатива будет оплачиваться. О конкретных суммах речь не идет, но ориентировочно помощь полицейским в свое свободное время будет оцениваться в районе 200 рублей в час. Сейчас этот вопрос решается и на правительстве, и в администрации города мы обсуждали эти вопросы. Мы изучаем положительный опыт других регионов Российской Федерации, где какие еще дополнительные социальные гарантии, выплаты, оплаты, соответственно, можно и предложить, соответственно, дружинникам за участие в охране общественного порядка. Несмотря на то, что в Новгородской области уже давно существует 24 добровольных формирований дружинников, закон, регулирующий участие граждан в охране общественного порядка в России, появился лишь в этом году. Теперь задача властей – составить областной реестр добровольцев и проверить их. Судимых или привлекавшихся к в течение года к административной ответственности в ряды внештатных полицейских не возьмут. Великий Новгород здесь далеко не новатор. В соседнем Пскове крупное объединение дружинников уже три года тесно сотрудничает с полицией, рассказывает вступившая в ряды неравнодушных людей студентка Ольга Хромова. Я из Пскова сама, и у меня в народной дружине сестра, друзья, в общем, очень много знакомых. И они стали рассказывать, что мы там вечером ходим, дежурим, это все... И мне как бы стало интересно. Как говорят полицейские, для обеспечения порядка в Великом Новгороде было бы достаточно 150 дружинников. Но официально сейчас существует лишь два отряда, общей численностью 36 человек. Антон Зеленов, Сергей Корнев, Новости Великого Новгорода.